Друг любит во всякое время, и как брат явится во время несчастья. Притчи 17:17. Спасибо, Господи, за искренних друзей, за тех, кто не завидует, не злится, кто будет за меня всегда молиться, стоять пред Богом в верности своей. Спасибо, Господи, за нежных и простых моих друзей, которым доверяю, которым свое сердце открываю без страха получить плевок от них. Благодарю за тех, с кем ты сроднил. Сроднил незнанием друг друга с детства, сроднил не стулом в церкви по соседству, но кровью той, что за грехи пролил. Благодарю за тех, кто помнит кровь, которая за нас с креста стекала. И, несмотря на то, как я хромала, дарил мне утешение и любовь. Благодарю за тех, кто дашь на дашь со мной не строил в жизни отношения, но проявлял великое терпение, когда, увы, был беден мой багаж. Благодарю за тех, кто различал Христа во мне и грубость всю плотскую, кто знает, как по небу я тоскую, кто с нежностью Христа мне все прощал. Благодарю за тех, кто честен был, кто не давал испачканной валяться, кто помогал мне снова подниматься, кто в страшный час мне Божьим чудом был. Спасибо, Боже, за друзей таких, кому ни дождь, ни версты, ни помеха, кто радуется так моим успехам, как будто сам он этого достиг. Благодарю за эту чистоту, за их сердец великое смирение, за то, что с ними, находясь в общении, я ощущаю, как сама расту. Благодарю за лучших из людей. Хочу за них стоять в молитве чаще. Дай мне, Господь, быть другом настоящим, достойной моих искренних друзей. Аминь.